Елена, здравствуйте. Ваш готов на 100%. И получается, сейчас будет испытание оборудования. Потом вам пришлю подробный видеообзор и видеоинструкцию. Вот коробочка, чтобы вы понимали, вот она коробочка 1 метр. Пламя у вас максимальное 78 сделал. Очень длинный, даже 79, по-моему. На таком корпусе самое вообще. Вот. Это сейчас работает чуть выше средних оборотов. Вот. Так что вот. Размеры того корпуса, который я вам фотографию и присылал, чтобы вы понимали. Вот. 27, 27, высота 25 и 1 метр длина. Ничего сложного нет. Все. Встраивается внутрь, у вас будет оно вот так. Вот. Все. Только это будет видимая часть. Этот корпус от алюминиевого ДСП уходит вниз. Это алюминий, композитная панель. То, что видимая часть, вот эта вот черная. У вас самый стандартный вариант. Отключение, включение кнопка. Это буковка А, это убирает пламя, исчезает пламя, подсветка. Нажимаю кнопку, пламя возвращается. И вот этим это можно убрать подсветку. Вот. И получается, как увлажнителем воздуха пользоваться. Такие дела.